Для Игоря Боура проходящего в эти дни в Кишиневе чемпионат Молдовы по тяжелой атлетике стал первым после четырехлетней дисквалификации. По сумме двоеборья Боур стал чемпионом весовой категории до 62 килограммов. А подняв толчки штангу весом 180 килограммов, не добрал всего двух килограммов до мирового рекорда. Но зато на 2 килограмма превзошел олимпийский рекорд. Я очень счастлив, что сумел добиться этого достижения. Теперь буду готовиться к чемпионату Европы. Надеюсь, выступить там еще лучше. Чемпионат Молдовы прошел в специализированной школе тяжелой атлетики в Кишиневе. Министерство молодежи и спорта выделило на его проведение 50 тысяч леев. Я в шоке. Многое повидал в своей жизни, но никогда бы не подумал, что приду в такой зал в Молдове и увижу мировой рекорд. Думаю, Игорь Боуру удивил всех своим достижением. Игорь, воврка, чемпионат Молдовы по тяжелой атлетике завершится в субботу. В нем участвуют 60 спортсменов.